Сьогодні, 9 січня, в будинку культури імені Гагаріна відбулись загальні збори громадської організації Шахтарів інвалідів, захист та профсілкової організації Шахтарів інвалідів НПГУ. Голова правління Геозахист Володимир Стегар виступив із доповіддю про роботу за 2016 рік. Доповідь склалася не дуже чіткою. Єдине, що ми зрозуміли, так те. Що організація досягла певних результатів по питанням прийняття постанов кабінетом міністрів міністерством охорони здоров'я у області вимог шахтарів інвалідів. Привітали тих, хто народився в ці дні. Потім до мікрофону підійшов голова профспілкової організації Шахтарів інвалідів Микола Житник. Словом не даєте? слово? Вважаємо колеги. Ну, я не, не начну не с этого, ну ладно. Смотрите, вот их не устал. Устал говорит о том, изменения и дополнения устав принимаются общим собранием. Вы общим собранием принимали изменения и дополнения устав. Они приняли. Вот это правильно сказал. Вот ребята приняли кучка, которая стоит. Это они и приняли. Они так решили. Они вы, как, как говорит устал. Может быть, я не знаю. Но, уважаемые, уважаемые друзья, спасибо. Я прежде всего хочу вас поздравить действительно с таким большим праздником, Рождеством Крестоем. Пожелать всем вам Божьей благодати для вас, ваших детей, тех людей, которые дороги и близки вам. Это искренне от души. Дай Бог, пускай все сбудется в 2017 году. Я тоже хочу подвести итоги жату, буквально жату, кратенько за 2016 год и наши планы на 2017 год. Вот Володя сказал, вот мы, мы, мы. Я прочитал статью в газете «Голос Шахтаря», это газета «Прупа», и у меня, правда, на, ли, на лист начали волосы расти, что «Захист» добился всего, чего, что сегодня повторил Володя, и помог в этом Сергею Ивановичу Юнак. Там звучит одна фамилия, больше нету других фамилий, и все. Поэтому, правда, мне волосы начали расти, и я удивился. Я начал обзванивать членов управления всех. «Вы знаете, что есть такая статья?» Нет, первослышно, потому что подписано э, правление о запись, то есть все они дали согласие на написание такой статьи. Оказывается, а, эту статью написал один единственный человек, который рулит всем запистом, э, это Бондаренко Виктор. Он написал, он отнес эту статью и как бы перечеркнул наши все эти достижения, которые все вместе добивались. Э -э то, что, то, что сказал Володя Сегар, что вот мы, мы, а, еще хочу вас, вам тоже, вот сегодня, правда, вы активные, задаете вопросы, конкретные вопросы, все. 14 ноября здесь было собрание, полный зал тоже народа, и Володя Сегар говорит о том, что вот они поехали в Киев, я им сказал, что они поехали, прокатали деньги, потому что вопрос решался, и я все в пакет и тому подобное. И я говорю, с кем вы встречались? С покаивку, Они на меня обидели за это, что с покаивку Правда, с ними не, не стал ни министр даже который курирует нашу направленную социальную и пенсионную, Иван Кевич, и Виктор Викторович. Э, они с кем-то там встречались, приехали и рассказали Вот мы встречались, она сказала, что уже все принято, они позвонили, ждем публикации в прессе. Только опубликует, и это постанова о том, что... Э, при в случае повышения пенсии не будет сниматься индексация. Я думаю, слушай, ну неужели... А, э, замечание в чем вам? Она, они. Почему не задаете конкретно? Кто-то не кто-то серый. Любой конкретный вопрос. Кто она? Кто они? Я тоже после собрания спросил. Кто она? Кто они? Понятно? Конкретно никто ни с кем ничего где-то там она, они и тому подобное. Поэтому э, 15 числа я выехал в Киев для того, чтобы мы должны были провести акцию 17, э, 17 ноября, массовая акция, но ну, ФПУ, ПРУП, как бы слили это все и отменили эту акцию. Ну, мы приехали 200 человек, и 16 числа было управление фонда, поэтому мне надо было обязательно ехать. Я поехал э, на час раньше в Министерство социальной политики, где должно было проводиться это управление, и Э, задал министру, замминистра Иван вопрос. Виктор Викторович, а когда же будет публикация вот эта постановка, что принята? Она говорит, она не принята. Я говорю, как не принята? Нам сказали, не, она не принята. Ты что? Говорит, а как раз 16-го должно быть заседание, э, заседание, правительства. И я говорю, мы приехали 200 человек, акция массовая отменена, поэтому 200 человек завтра мы будем возле министерства с акцией протеста. Подожди, не кипи, подожди, сегодня заседание. Будет принято, сейчас я буду звонить. Я говорю, вы мне обманьте. Нет, я тебя не обману. Когда где-то в пятом часу звонит мне Иван Кевич, принята ваша постанова, все. Я звоню Саше Попову, Саша, а ну зайди в этот портал, врет или нет. Заходит, да, 15-15, эта постанова принята и подписана премьер-министром. Поэтому надо говорить правду, надо говорить то, что есть. По поводу того, что говорит, мы добились того, что 50 лет выходить на бессрочную, э, на регресс. Э, у, у меня в руках, лично мной, рукой, моей рукой написано обращение на министра здравоохранения. Э, Саша попов собрал все подписи со всех регионов, со все, всех городов, печати поставили. И мы, проводя акцию 6-7 числа в Киеве, по, э, 7 числа на первый день, Сашу Попову. Внесли это обращение в Министерство здравоохранения, зарегистрировали. Потом по постанове о том, что регресс не является доходом. Того же 7 числа мы едем в министерство, заходим до замминистра Иванкевича, сидим там 55 минут и говорим, если не будет, а завтра 8 должно быть заседание кабинета министров если завтра не будет принята эта постанова, выходим на акцию протеста. Все. 55 минут мы сидели в кабинете, обзванивал министра, потому что министр где-то был в Хмельницкой области, что такая ситуация, вы обещали. И этот вопрос поднял я на переговорах. Юра Бадаренко. Бондаренко тому свидетель. Мы сидели министра, а я, Мартовицкий, Бабков, Юра Бондаренко, я поднял. Как так может быть? И это постанова 8 было принято, принято 8 числа, благодаря тому, что настояли и добились. Поэтому не надо вводить людей в заблуждение, не надо обманывать, и Володя Серый говорит неправду. У нас получился раскол. Получился раскол в каком смысле, ребята. Он начался с того момента, когда профсоюзы объявили акцию протеста. Было всем требований. Это возле исполкома на ступеньках провести акцию протеста как видите, Бондаренко тот же говорит, что он случайно оказался в исполкоме, в аркоме. И там стоял вопрос, что принести эту акцию до Глакочтампа. В тот момент поставили каток, поставили там домики, забор, и там за забором проводите. Я сказал, нет, акцию будем проводить на ступеньках. Когда Витя Бондаренко на второй день пришел в направление закрытого, я говорит, что не надо нам ссориться, надо принести туда, все равно как они решили, так и будет. Я ему показал одну фигуру, сказал, то не будет так, будет так, как мы решили. К нам присоединился Пруп, подключился э, Юнак, имя Машва. 2400 человек провели эту акцию. Это нормально, это должно так быть. Но почему этот человек решил так? Я был на заседании в Киеве, и мне Ценнейшим образом дали копию акта финансовой проверки нашего фонда, дирекции нашего фонда, который находится в Киеве. В Воровство за 2015 год 640 миллионов. Акт у меня, я приносил вам на одно из собраний, показывал. Все подписи стоят, все. Обратился антикоррупционный бюро. Пришел в ответ. Факты подтвердились. Возбуждено уголовное дело. А вы давайте, подсказали люди толковые, по линии президента поднимайте буру, потому что в 5-6 месяцев ваших денег не будет. И мы решили по линии президента поднимать эту буру. Заказали акцию возле администрации, потому что глава администрации не хотел нам делать встречу с губернатором. На 10 часов. Но когда направление решался вопрос, там же в записи, на сыпной фронта, Витя Багаренко сказал, нет, у нас есть именинники, 6, 6 или 7 человек, не помню, надо поздравить имениннику. Я говорю, мы можем поздравить и там, можем поехать домой, но важнее это, надо, надо трубить колокола. Почему я сегодня отказался цинично от этих поздравлений, потому что многие приходят ко мне после собрания и говорят, но слушай, это самое, а что кроме поздравления с днем рождения и минуты молчания Захар что делает? Я говорю, а вы спросите на собрании в них, конкретно вы, конкретно ну человек, что делает? Что делает? Вот мы, мы, вот Володя говорит, мы. Мы это не мы, мы это все вместе. У нас есть областная организация. Петропавловка, Пешатравенск, Черновка сегодня приехали поддержать нас. Желтые воды, мы постоянно одно целое, всегда так было. Но почему-то кто-то старается вклинить клин, бить клин, сделать раскол повторяется история. Была мощнейшая организация по угля Пугляш, шахтеры инвалидов. Керовал ее Борис Добровольский. Люди добивались за инвалидов и угля, там привозили картошки, трудные времена, все. И Мухин потом, был очень генеральным, признался, а я поставил задачу убить Клин и уничтожить это движение. Поставили Бородия. Бородий, когда был нормальным покладистым, дошел, переступил грани, начал на три буквы посылать министра поставили задачу убрать дороги, убрали. Сейчас поставлена задача убрать, видимо, житника, потому что ставится задача рассмотреть мою деятельность. Я готов перед вами отчитаться за все, что угодно. Поэтому Ребята, только вы должны принимать решения. Не, я опять, независимо, кто это, житник, не житник, и тому подобное. Конкретные вопросы, конкретные дела и ответственность, а не так, раскрыть, что мы и тому подобное. Я придумал, сколько вопросов на завтра, ребята, все мы как бы идем к возрасту. Есть люди больные, очень много больных. Давайте, то, что делает профсоюз, помогаем при смерти тысячу гривен. Человеку тяжелая операция, тысячу гривен. Более-менее легкая операция, 500 по гривен помощи. Ни одного человека не стали. Помогайте вы. У нас устав не позволяет. Но поздравлять чиновников, с социального работника, это какие-то конфеты, это пенсионные то конфеты, это фон и тому подобное. Это устав позволяет у них, это они так решили. А человек это больно, помочь, когда человек попал на операцию, у них устав это не позволяет. Поэтому вы спрашивать за это все при отчете. Ви повинні його вирішати, а не кучка вирішує. Вот ми вибраємо і з ми позвонимо лояльних ребят, обладнання і тому подобен. По виконавчому збранні, по будь-якому випадку, ви повинні приймати рішення. рішення Промова Миколи житника не сподобалась голові організації шахтарів інвалідів Стегарю. Він почав виривати мікрофон та відімкнув гучний зв'язок. Почались так звані жорсткі дебати, коли бажаючих виступити одночасно перевищувало десятки людей. Як бачимо, суперечки між нинішнім керівництвом громадської організації захист і профілковою організації шахтарів інвалідів досягли апогею. Нарешті було прийнято рішення активом про спілки провести позачергові збори і знайти на них вихід із цієї ситуації.